дополнение небольшое к моему обзору. Да, о том, что с мотоциклом происходит. Вот люльку я установил уже. В принципе, вот она так выглядит, да. Вот они. Отбойники стоят, сейчас подсвечу. Вот они, отбойники. То есть, я думаю, этого должно быть достаточно, да? Люлька повыше стала, носом она в землю клювала. Сейчас она вровень с мотоциклом. Ну, эксплуатация, конечно, покажет, да, все покажет эксплуатация. Как себя поведет, и я думаю, вот это оптимально для меня. Вот. Ну, всем спасибо за внимание.